Всех приветствую. Давайте посмотрим, что к вам спешит. Итак, стучит некое действие важное, некий шанс на какое-то разрешение ситуации. Мысль в голове горела, и вот она как будто бы проявляется прям огненно, жарко. Это к вам спешит, гремит. Будьте прекрасной королевой кубков, манящей, красивой, любимой. Откройтесь как женщина на пороге. На пороге уход от неких отношений, возможно, уход от чувств, которые не приносили вам ничего хорошего. Дверь отворяет. Также чувства, мечтания, желание прорваться, вырваться, открыться в чувствах. Такие готовы уже прям гореть, гореть, гореть. Что будет за дверью, за порогом вас ожидает? Усталость, нежелание ничего делать, куда-то уйти, сбежать, либо лечь, ничего не делать. То есть настолько желание уйти от ненужного, что просто как будто бы устанете. Что было? Мысли, думали, решали некие вопросы, не понимали, как действовать. Будет работа, отвлекаться, работать над чувствами, над ситуацией. Дело кончится, ностальгия, воспоминания о прекрасных чувствах. И ваше сердечко успокоится. Будете искать выход, найдете выход. Давайте дополним ваше сердце. Да, и желание ваше исполнится. Не переживайте, отпускайте ненужное, прощайтесь с ненужным, потому что пусть не так скоро и быстро исполнится задуманное, но вы на пути к этому, вы верите и знаете, что так и получится. Пусть ваше сердечко успокоится исполнением вашего самого заветного желания.